Приветствую вас, дорогие друзья! Сегодня хочу представить вашему вниманию работу своего коллеги, мастера печного дела и моего учителя Евдокимова Сергея Валерьевича. Искренний отзыв заказчика о проделанной работе. Для этого мы и отправились в поселок Лесники, что находится вблизи города Кургана. Вот скажите, пожалуйста, по поводу печи. Жалко денег за данную печь? Ну, чтобы сказать по поводу печи, у меня даже слов нет. Потому что такая радость и благодарность переполняет душу нашу, вот мою и мужа. Денег, я уже забыла, сколько это и стоит. Потому что никаких денег это не жалко. Несколько лет муж отапливался электричеством, и это было за огромные деньги. Да и было холодно и опасно. И небезопасно, потому что сутки были включены эти батареи электрические. И когда мы позвонили специалисту, печнику Сергею, то он сразу отозвался на нашу просьбу. И в течение 5 дней печь уже была готова. Она очень красивая, радует глаз. И как камин. Я такой печки не видела еще, чтобы была прозрачная дверца. Быстро нагревается, долго держит тепло. И такой уют создает в помещении. Просто это непередаваемо. Очень радостно и приятно. И дай Бог Сергею здоровья, благополучия ему и всему его дому. Спасибо огромное. Вам спасибо большое. Что хозяин скажет? Просто скажи. Я тоже очень доволен. Когда я отапливался 2 обогревателями, утром вставал, у меня термометр показывал +3. А сейчас такой коэффициент полезного действия этой печи исключительно хороший. Быстро нагревается и, да, и медленно дает тепло. Вот такой искренний отзыв. В дальнейшем мы вам покажем еще одну подобную печь. Более детально выражен декор поверхности печи. Похоже на ствол березы.